продолговатый и твердый овал, черного платья раструбы. Юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы, руки, которые в стенах дворца вальса Шопена играли, по сторонам ледяного лица локоны в виде спирали. Твердый, прямой и взыскательный взгляд, взгляд к обороне готовый. Юные женщины так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Сколько возможностей вы унесли и невозможностей? Сколько в ненасытимую прорву земли, двадцатилетняя полька? День был невинен, и вечер был свеж. Темные звезды погасли. Бабушка, этот жестокий мятеж в сердце моем не от вас